лауреатами нашего фестиваля. С чем всех вас и поздравляем. Мам, Помнишь, что мы всегда танцевала? Маша, ты танцевал один раз в соло. Все, значит, просто это касается Качуше. Хорошо. А, значит, дорогие друзья, в программе соло дети победительницей стала Мария Шуалько. сертификатом бесплатного на фортуну и бесплатным участием в программе конкурса фестиваль бал бультанс так что ты признала самый яркий исполнитель если вот здесь еще какой дипломчик где-то есть розовый уже вручили, да и тебе тоже с фотографией талии мицкевича вот такой магнитик на память как самую яркую исполнителя ваши аплодисменты поздравляем участница фестиваля «Парад школ Украины» Алиночка Алиферова. Открытый диплом, Алиночка, простите, примите, пожалуйста. Это магнитик, я люблю были И еще у нас есть бесплатное участие самому юному исполнителю в конкурсной программе нет, прошу прощения. Самый юный участник у нас награждается сертификатом на показательный номер в программе «Мини-мисс Президенция Украина». Ты будешь в программе «Мини-мисс Украина» наступать. Калина, ты у нас уже звезда. Ты молодец. Мы же поздравляем тебя. Мама расскажет, что с этими сертификатами будете дальше делать. Награждается лауреат Елена Крепелица фестиваль Восточного танца» «Аппарат школ Украины» в категории «Сумма взрослая». Награждается Екатерина Гриша, лауреат фестиваля Воспишного танца. Танца, парад школы Украины. Награждается Ольга Леонидова, лауреат фестиваля Восточного танца, парад школы Украины. Школа Восточного танца за Каин. Награждается Алена Васильевна. лауреат фестиваля Восточного танца, парад школы Украины. Коль Алена уже здесь, я приоткрою. И э, самый яркий исполнитель взрослый на каждой бесплатном участии в программе конкурса «Бал Полинанс». Алена, в общем, вы звезда на месте Украина, и вы бесплатно танцуете на «Бал Полинанс». Поздравляю вас. Награждается Кристина Новицкая, лауреат фестиваля воздушного танца «Парад школы Украины». Награждается Елена Тугарская и Анна Чепец, лауреат. Fala é com получает еще по одной медалечки. Награждается победитель Деркач Кристина и Шулайк Мария. Это был звездный дуэт. Награждается папа дипломами, медалями. И Кристина и Мария награждаются правом участия без такого взноса в одной из конкурсных программ «Дуэт ПРО-М» фестиваля «Балбулинанс» или разновозрастной дуэт, или вид дуэт. В общем, что вы там выберете, это уже на ваше усмотрение. Приглашаем вас. И награждаем дуэт Оливик а Калюжная и Звавич Виктория. Лауреаты нашего фестиваля. И это стал лучшим танцевальным детским клиентом. Поэтому стали победителями, кроме того, что вы лауреаты, вы еще победители. И тоже награждается бесплатным участием в программе «Балкулиданс». Так что дети, добро пожаловать, придется школу пропустить все это. Награждается Калюшна Ревик, Звакович Виктория, Поликарпова Евгения, лауреат фестиваля «Восточная танца». победителями. Еще по одной медальке завоевали девчонки. Да, трио, э, трио. У нас квартира не было, у нас было трио. Медали все так заманчиво звенят. Награждается Маргарина Цегатерина, Кульпа Марина, Гириханова Динара. Это трио в категории ювеналы. Девчонки стали победителями. Молодцы. В категории ювеналы. Вы лучше вам аплодируют зрители. Дети награждаются бесплатным участием в программе фестиваля «Палбули Потому что вы стали победителями. Вы лауреаты и победители. Два в одном. Они же победители. Анна, Костюченко и Екатерина. И они же победители, и победители. так что девчонкам по два диплома. Вручите, пожалуйста, по одной медали. И, девочки, вы бесплатно танцуете в программе Вал Бульдан. Все вас поздравляю. Оля, Катя, Аня, вы танцуете бесплатно в программе Вам Бульдан, вам сертификат. А победителями стали группа Багира, Трумалина, Лина, группа Анна, группа Анна, группа Анна, Анна, группа Даша. Итак, лауреаты, и они же победители. группа девчонки, тепло, Анна, потом Анна, группа всем участникам. Вот они взяли группа Анна, группа Анна, больше всего. Выбрали. Награждается группа Аура Дэнс Кул. Руководитель Надежда Руде, Руденок Марина, Журавская Аня, Доценка Юля, Сильванова Тома. Благодаря фестиваля восточного танца. Эта группа награждается журналом. Они же победители. Поздравляю, поздравляю, девчонки, поздравляю вас. Молодцы. Елена Дударская, город Киев. я вот девочка, вы тише, пожалуйста, пожалуйста, без слова Тихо, Слободника. Ну, подождите, тише. Вот фамилию ваши прочитаю. Друма Лилия. Это команда Формейшн? Какой кубочек вам дали? Покажите на команду Формейшн. Дорогие меняться. Вот такой кубочек на команду Формейшн. Итак, Габриэл, Диана, Друма Лилия, Казинец Александр, Кутюк Александр, Панаварин Мария, Пушнова Калина, Юлия Таренко, Виктория Петришна, Ирина Маслюк, Маслюк Оксана, Заколовская Елена, Вельник Любовь, Савчук Любовь, Нестеренко Ирина, Лагевская Ина. Вот это, это лауреаты. Саня, подскажет, что это был за номер? Это был Трайл Фьюжн. кстати, этот номер вам очень понравился, девушки. Журналы, журналы, если повторяются, Саня, я вот специально для вас взяла вот ваш, вот, у вас такие есть, да? Хорошо. А вот теперь награждаются победители Саня, награждаются победители Саня, Малаковская Нина, Дрека Юля, Петришна Виктория, Васлюк Ирина, Васлюк Оксана, Анинская Анна, Соколовская Елена, Соколовская София, Савчук Любовь, Лахмененко Ирина, Несленко Ирина. Победителем стал номер, который выступал в номинации «Индийский танец». То есть вы стали победителями с индийским танцем. Браво, Саня! Браво! танца «Фортуна», он пройдет на Донецке. Тебе повезло, Катя? Если мама будет желание, можно приехать на «Фортуну» и потанцевать. И еще вот здесь обладателем гран-при нашего фестиваля, стал центром восточной культуры Роксана. Награждается сертификация на бесплатное размещение информации и фотографий на страничке журнала «Закорит». И награждается. Но здесь с нужно быть очень внимательными. Послушайте, принять участие в показательной программе Полбрина в Галашоу. То есть мы должны с вами поговорить, как вы как зайдем зрителей и с Итак, поздравляю вас. Поздравляю. И большое спасибо и низкий поклон родителям. Я бы всем зрителям, всем родителям подарила бы по Вы, потому что вы этого заслуживаете, дорогие наши зрители, дорогие наши родители. Спасибо вам за то, что вы поддерживаете украинский полидан. Спасибо большое. Спасибо. Вот пришел момент прощания, будет вторая наша речь. Говорим мы до свидания, до счастливых новых встреч. Всего хорошего, всего доброго, друзья!